30 градусов жары, больше 30, и ветер. Ветер очень сильный. Вот на деревья смотрим. Ну вот так вот. Пока больше ничего показать не могу. Посадочка, можно сказать так. Вон кто-то вверху там, но здесь я уже не достану. Ну а верхних я просто не достану. У меня планшет, у меня не камера. Так, что-то... Так, ребят, сегодня ролик коротенький, извините, а то я тороплюсь. Все. При хорошей погоде обязательно постараюсь снять. Все. А вот на посадочку. Эти. Ну вот такие у меня голуби. Ну да, полет, конечно, зависит от погоды. От погоды. Да, птица у меня... Она дает круг. Вот кормачок молоденький поднялся. Ага, первый раз, наверное. Ну и в принципе здесь все мои выводные, темнохвостые. Вот первый выводок я начал оставлять. Вон там черный из-под белохвостых. Рядохвостый, наверное, нет, один. Буду я, конечно, это... В принципе, если по совести сказать, я вот ролик крутил за масть. Если честно, вот меня раздражает рядокрылость. А если рядохвостость, мне как-то пофигу. А вот вот когда крылья рядокрылые, это да. Ну все, ребята, спасибо вам. Все, пока. То мне ехать нужно. Угу. До свидания.